curse our name, you waste our time, you make everybody stand in line. Never give the people what they want. There's a revolution that you can't stop. You better run. Так, ребята, ну вот сегодня я приехал к Коле, сейчас будем тестить камин. Говорят, в плохую погоду тяга рушится, плохая тяга. Так, ну что, я тут приготовил мокрые дрова, порубил их. Оль, ну ты как думаешь, что у нас получится разжечь? Я думаю, что все получится. Получится все? Да. Ага, сейчас попробуем. И сильнее можно? Ну конечно, открой сильнее, у нас там уже все прогрелось. Сейчас дым сюда не пойдет. Вот, еще подкидывай. Еще? Ну конечно, штуки 4 хотя бы закидывай. Давай сожгем уже эти доски. Очень жарко. Ой, молодец. Давай Очень еще жарко. одну. Давай еще одну. Мне кажется, она тут сейчас вывалится. Так, ребята, короче, тест-драйв камина в летних условиях, это, конечно, очень жарко, но все равно нужно было испытать. Вот труба, цвет убежал, металла, не уже появился там свыше 200 градусов, температура была на трубе. Мы натопили камин хорошо. Так что у нас потолок там до 65 нагрелся. И решили так сильно не топить, потому что опасно, можно спалить потолок свыше 70 градусов. Оля почитала, сказала, что не надо. Так, здесь, значит, по розетке у нас розетка, ну вот 31 градус, тут погрешность еще на этом пистолете 4 градуса где-то, грубо говоря, 35. То есть 50 градусов, если горючие вещественные материалы нагреваются, то их можно не защищать. То есть вот полностью тоже 30 градусов, нижняя часть камина тоже холодная. Чем выше мы поднимаемся, вот, допустим, пламя там, мы доводили его до 550 градусов. То есть верхняя часть горячая. Здесь стенка, здесь провод идет, ну тоже достаточно, оптимальная температура 60 градусов. То есть все в порядке. Вообще по документам у данного камина стоит правило, что боковые стенки должны быть на расстоянии 200 мм до горючей конструкции. Тут у нас по 250 мм до негорючих стен. Тут краска просто на водной основе и бетонные блоки. А от лицевой части от стекла 800 мм должен быть. Так, у камина есть несколько режимов работы. Пока еще толком в них не разобрался. Короче, здесь внутри в зольнике есть рычажки такие. Не видно, наверное, ни черта. Ну, в общем, вот. Как-то они работают, переводятся в разные режимы горения. Печка, камин. В общем, нужно тестить. Дыма не видно, но он есть.